Барсучий жир. Вот я начала тут что-то кашлять. И буду принимать его теперь. Смотрим. Люди говорят, вот он застывший. Конечно, он застывший. Он застывает в холодильнике. Мы его храним в холодильнике. И уже в тепле, вот вы видите, он уже начинает таять. То есть ни говяжий, ни свиной. Он так не будет быстро таять. Сейчас он у меня здесь на ложечке уже разогреется. Я его принимаю внутрь и запиваю кипятком. Так я буду делать 3 раза в день. И быстро выздоровлю.